Короче, у меня все как всегда. Спустило колесо. Котяра местный. Слетел, да? Хочешь? Вот в такое вот место я приехал. Следянка нас встречает снегопадом. Как тебе снег, Даня? Скажи. Да, охуенно снег. Поедем сейчас на лысой резине до Бабушкина. Все замело, да. Вот такая вот дорога вдоль Байкала во время снега. Я считаю, вот это то, что грязь, это насыпали, да? Или что? Соли. Соленая, да, сыпаная, всякое разное. Тут как будто асфальта и нету, да? Грунтовка с пучинами. Сегодня какое? 18 января, да? 18 января. Слетел, да? Погодка, конечно, отпад. Фуры стоят, подняться не могут. Один там уже завалился. Парняги работают. Я позвонил напарнику, мне сказал он, что надо ехать еще дальше, на 80 километров, в Брянск. Не знаю, как буду добираться. А там вот та газель-то, она, наверное, пойдет, да? Это же Луидор. Вот он, наверное, пойдет туда, в Брянск. Попробую поехать с ним. Заехали на заправку, немножко купить что-нибудь. А масок нет у вас? У нас по 25 рублей маски собрали. Вот такие обычные, да?
место я приехал. Это Селенгинский поселок. Ты лаешь на меня, пес. Красавец какой. Красавец. Как тебя зовут? Не хочет мне отвечать. Стою на переезде. Сегодня отработал первый день. Я нахожусь сейчас в Селенгинске. Это вот тот вот поселок. Вот такая стела здесь стоит. Селенгинск — это поселок недалеко от Улан-Удэ, примерно 180 километров. Вот стою на переезде. Сегодня чистил примыкание от снега. Ничего не заснял, потому что не было возможности. Большое движение, очень много машин ездит, поэтому неудобно снимать. Сейчас еду на базу. Поезд пошел. Вот. Сейчас еду на базу, ставлю грейдер, отдыхать и спать. Устал сегодня. Здесь в Селенгинске очень странные дороги, непонятно куда ехать. То есть, чтобы приехать на базу, мне нужно объехать буквально через весь поселок, через самый центр, и там, где машины, на этой туре, в этом крокодиле, вот посмотрите. Вот это все торчит. И если, соответственно, машины скучковались где-то, то очень страшно их зацепить. Буквально дорога такая узкая. Все, поезд проехал, можно идти вместе в Лёшке говорю, там, ладно, пацан работает. Я говорю, Лёха, она у вас что? Он говорит, а я на ней, говорит, все нахуй жалуются. Бешеные. Я кому-то делаю. Это что? Котяра местный. Ну, не это, блядь. Блотер. Авторитет. А? Авторитет, да? Авторитет, блядь. Как звать-то? А хуй его знает. Барсиком они его знают. Ну, тут какой-то наглый вообще. Машину себе, окошко оставила, открыто, все, машины нахуй. И сучка на сиденье сын, блядь. Ты сышь, что ли? Ну, блядь. Барсик. Потерял сегодня пружину с лопушки. Думал, все с концами. Ну, конечно, она может уже где-нибудь в снегу закопана быть. Но нет, вот она лежит.
Так что мне повезло. Лопушка отломилось крепление. Вот это вот. Получается, здесь два таких уха. Они отломились, к ним крепится вот эта вот штука. Ну потом, когда соберу, покажу. Поехали дальше. Короче, у меня все как всегда. Спустило колесо. Непонятно почему. Видимо, что-то поймал. Какой-то дерьмовый день. Будем снимать, портировать. Сейчас за мной должны прислать машину. Поедем на шиномонтажку. Вот так вот бывает. Грейдер стоит у меня в таком положении. Колесо я уже бортанул. Хорошо, что я работаю на грейдере. Мне не нужен домкрат, еще что-то. Все очень просто. Отжимаешься на среднем отвале и все. Погнали бортовать. Не знаю, походу вот похоже вот здесь вот заплатка оторвалась. И под нее, да, вот там дыра, палец. Отсюда спускала. Будем ждать машину. Ребята приедут, поедем на шиномонтажку, все починим. Я думаю, все будет нормально. Помощь приехала. Сколько примерно будешь ездить? Вот минут 20 ехать. Туда 20, обратно 20. Камеру закинули. Сейчас Димка повезет ее на шиномонтажку. Все, заварили. Новый сделали сосок. И сюда поставили заплатку. Здесь была дыра здоровенная под заплаткой. Сколько, говоришь, взял? 800 рублей, да? Все, будем бортовать сейчас. Колесико починили.